Машинка Bosch. Нужно поменять резину люка. Хочу показать, как это сделать. Для этого вам понадобится отверточка, звездочка Т20. Снимаем вот этот порошкоприемник. И вот тут откручиваем первый шуруп. Затем снимаем здесь пружину с этой резинки. Дальше открываем вот эту крышку. Откручиваем вот этот винтик. Потом сдвигаем вправо. И откручиваем здесь еще два. Здесь и здесь винтика. Так, снизу я открутил. Теперь мы берем вот эту крышку на себя немножко и опускаем вниз. Опускаем вниз. Вот так. Тут разъем замка. Так, ну дальше несложно. Снимаем вот эту пружину. Аккуратно. Опа. Вынимаем. Ну что, убрал я всю грязь, всю накипь. Подготовил вот этот бак. Нужно одеть резинку. Так, вот они, отверстия сливные вниз. Должны ровно выходить. Все, резинка стоит. Пружиной затянута. На старой резинке вот тут дырка была. Герметиком замазывали. Так, ну дальше в обратном порядке ставим вот эту переднюю часть. Все установил. Теперь резиночка протекать не будет. Стоит новая. Нравится мне, что несложно это делать на этой машинке Bosch, на подобных машинках. На этом все.